Здорово. Сегодня я обучу вас этому классному эффектному фокусу с картами, который называется ACS, что обозначает Any Card Sandwich. Это очень простой фокус, и он соединяет в себе два фокуса: Акаан, любая карта и любое число, и также еще сэндвич. Мы берем обычную колоду. Этот фокус можно показывать как с подготовкой, так и без. Берем, выбираем, к примеру, два джокера, показываем зрителю, откладываем в сторону. Теперь мы даем зрителю перетасовать карты. Он все тщательно перетасовывает и отдает нам. Что мы делаем дальше? Далее мы берем одного джокера, переворачиваем колоду. Одного джокера кладем снизу, второго джокера кладем сверху. Я говорю, как это будет по колоде. То есть, если я сейчас переверну, это верх колоды, это низ. Теперь мы попросим зрителя сказать абсолютно любую карту, которую он захочет. К примеру, он скажет, давайте туз пик. Пожалуйста. Наша теперь задача, когда мы демонстрируем карты зрителю, взять и найти туза пик. То есть мы сейчас ищем туз черви. Ищем туз пик, быстренько. И вот наш туз пик. Далее какие наши действия? Мы когда его пролистываем, мы берем средний и безымянный палец и на себя его затягиваем туда в карты. Получается вот он, вот этот туз черви. Ой да, туз пик. И теперь далее мы пролистываем все карты. Дальше, дальше, дальше и засовываем джокер. Получается, мы взяли и сейчас туза переправили вот в такое вот положение в колоде. две карты. То есть давайте еще разок. Вот, например, туз пик где-то в центре. Мы начинаем листать, ищем туза пик. Вот мы его нашли. И теперь я сейчас это сделаю с выдвинутым тузом. То есть мы берем его на себя, протягиваем быстренько и начинаем листать дальше. И теперь у нас все карты слистываются просто за нашего туза. То есть мы видим, мы все слистываем за туза, его заставляем в самый низ. И теперь у нас есть сверху один джокер, снизу как бы и джокер, и сразу же туз. Нам остается только подснять. Мы подснимаем, щелкаем пальцем, отдаем колоду зрителю. И мы видим, что у нас уже два джокера, между которыми есть два джокера и одна карта. Это карта зрителя. Вот такой вот прикольный эффектный фокус с картами. Всем спасибо за внимание. В описании скину ссылку, что это за колода. До новых встреч. Подписывайтесь, ставьте лайки, ставьте лайки.